Поясни, пожалуйста, в чем как раз сутність батальйону батальона Донбасс на цей момент? Кто-то воспринимается как уже подраздел Украинской армии, кто-то считает, МВС. Донбасс – это добровольцы. Батальон Донбасс – это добровольцы. Это три роты по 110 человек. На базе первой роты сейчас формируется батальон Донбасс, батальон спецназначения, национальная гвардия Украины. На базе второй роты формируется сейчас специальная рота при Луганском батальоне территориальной обороны, то есть это жители Луганщины. И это в основном прикрытие госграницы. Третья рота, она сейчас пополняется добровольцами и будет помогать стабилизации ситуации, помогать органам власти в тех четырех районах Западного Донбасса, которые ну, сейчас так находятся под совместным контролем армии и нашего батальона. Это все добровольцы, 75% это жители Донбасса, это обычные люди. Никакого отношения к правому сектору, куда нас назойливо пихают уже три месяца, мы не имеем. Есть люди из других областей. Так вот недавно мы похоронили своих товарищей с Запорожья. Ну, в основном половина на половину. Русские, украинцы, другие национальности есть. То Все эти заявы про протащится что это, как будто люди из Украины, это все, все не имеет ничего общего с реальностью, и справді это местные жители, которые хотят защитить свою... Я вам приведу два примера, очень коротко. Вот погибший в последнем бою, один человек, 62 года, он сам себя называет русским офицером, житель Запорожья, бывший майор по Ганзаставы, сын сейчас под Славянском получил награду. Второй человек, это 36 лет, Макеевка, частный предприниматель, это тот человек, которому вырезали сердце чеченые когда после этого боя. Вы знаете, без разницы, откуда они, их будут называть все равно и правым сектором, и западенцами. Это основа пропаганды. А наше государство проигрывает информационную войну, поэтому контрпропаганда, к сожалению, не ведется. Мы ведем сами, как можем. Но, это что все мы можем работать, это просто пояснивать людям в том формате, в каком у нас только. есть. Не только. Дело в том, что вот, представьте, многие люди из ДНР, которые называют нас фашистами, сами в своих социальных сетях фигурируют как члены российской русского национального единства с такими же свастиками и прочее. Чаще надо показывать людям.